Зима, весна и лето, после осени наступает холодная зима. А после зимы наступает весна, а после весны наступает жаркое лето. И у меня получается елочка. И в этих елочках будут жить кружочки. Иди клади первый кружочек себе на крышу. Какой цвет тебе возьмем? Синий? Синий? Желтый? Так, машина подъезжает. Машина, иди выбери, какая машина у нас здесь будет. Завози быстрее машину. Зеленая машина есть, красная машина, синяя машина, белая полицейская, пожарная, гоночная машина. Иди выбирай, какая машина здесь у тебя будет. И даже вот такая новая машина. Завози, иди. Быстрее, завози. Какую возьмем машину? Клади два кружочка. 1 плюс 1. Вот здесь клади уже в зиму. Я родился. Ты осенью родился. Осень у тебя. 1. Какой еще кружочек возьмем? 1. Зеленый клади. Плюс 1. Сколько у тебя получилось кружочков? 2. Кружится голова. А для того, чтобы нам найти 2, нам нужно песенку построить. Смотри, у меня цифры. Ищи, где 1. Ищи, где 1. 1. Направо поглядим. Поглядели. Нам подготовить нужно цифры. И 1 у меня есть, смотри-ка. Кого берешь? Дельфинчик, динозавр, кити, самолет, пожарная машина, щенячий патруль, человек. Щенячий патруль, хорошо. 1. Ищи 1. Ищи, где у тебя 1. Тогда я кино смотрел. Щенячий патруль кино смотрел. Ищи 1. Щенячий патруль берем? Все, перевернули, спрятали щенячий патруль. Ищи, где у тебя 1. 1. 1. Направо поглядим. Молодец, клади на красную. Так, а что мы берем? 2. Готов 2 смотреть? Готов 2 смотреть? Ой, 2 чудика таких. 2 динозавра, 2 дельфинчика, опять щенячий патруль. 2 принцессы. Опять берешь щенячий патруль? Да. Хорошо, прячь щенячий патруль. 2. Кружится голова. Клади 2, молодец. Так, а что у нас будет 3? Может быть, снова щенячий патруль будет? Снеговики, сердечки, дельфинчики, динозавры, зонтики, машинки глазастые. Щенячий патруль опять. Смотри, что это? Клади. Смотри, вот это. Смотри. Смотрю. Давай, клади. О, смотри, мы надеемся. Вот нашла, чем я тебя удивить, да? Мы дошли до 3, нашли щенячий патруль. 1, 2, 3. 1 плюс 1. Сколько кружочков у тебя получилось? Сколько рук, сколько ног? 2. Кружится голова. Так, держи, ищи. Где у тебя здесь зеленые 2? Ищи, где 2. Молодец. Клади на треугольничек. 2 кружочка получилось. 1 плюс 1, 2. Кружится голова. А теперь бери 2 кружочка. Клади 2. Клади 2 кружочка. Я хочу. Клади 2 кружочка. 2 и 1. И 1. Клади 2 плюс 1. 2 плюс 1. Сколько получилось? Сейчас будем на стуле сидеть. Сколько получилось? Считай кружочков. 1 плюс 1, 2. Кружится голова. Кружим головой. Кружится голова. 2 плюс 1. Сколько будет треугольник? Сколько будет? Считай. Хватай. Хватай, считай. Она видит, как ты занимаешься. Я тебе пока потом фильм покажу. 1, 2, 3. Левую руку покажи. Левую руку, не правую, левой рукой все делаем. 1, 2, 3. Ищи, где оранжевые 3. 3 скользящие лапки. Это 0. 3. Оранжевые. Где оранжевые 3? Вот, клади на треугольничек.
три. Показывай скользящие хлопки. А теперь у нас желтые кружочки клади. Раз, два, три. Три кружочка положи. Сейчас будем щенячий патруль искать. Быстрее. Три. Клади. Три. Клади. Внизу нижний ряд закладываем. Три. Нам сейчас нужно будет голубую найти. Один, два, три. Да. Один оделся. Так, три. Смотрит в окно. Еще вот кружочек желтый. Один, два, нижний ряд. Три, нижний ряд. А еще зелененький будет. 3 плюс 1. Считай, сколько? 1, 2, 3, 4. Ищи быстрее голубую 4. Где 4? 4. Ну-ка, ноги шире. Опа, я расставила ноги широко. И ты тоже широко клади на треугольник. И ищем, есть щенячий патруль или нет. Давай, 4 кити, 4 дельфинчика, еще 4 дельфина, 4 мотоцикла, 4 смешарика, 4 сумочки, 4 кота, 4 бабочки, 4 машинки, 4 зверушки, 4 еще птички, 4 игрушки, 4 мышки, 4 машинки, 4... Ай, нашли, ура! 4, ну-ка, ноги шире. Клади кружочек, переворачивай. Прячь свой щенячий патруль. Так. А мы берем синие кружочки. 1, 2, 3. Синие кружочки. Так, и вот здесь у нас, посмотри, заехали 4 машины. 4 машины заехали в гараж. Да? 1, 2, 3, 4. Здесь завози 4. 4. Завози 4 машины. 1, 2, 3. Давай твою четвертую. 4. А если берем еще один кружочек, сколько становится у нас кружочков? Считай, сколько кружочков, сколько нам машинок надо. 2, 3, 4, 5. Не хватает одной машины. Давай машину. 1, 2, 3, 4, 5. Закладывай, все, заехало. И нам нужно цифру 5 найти. Ищи, держи. Ищи 5. Где 5? Руками помахать. Где 5? Молодец, клади на треугольничек. А здесь нам нужно 3 машины. Завози 3 машины. У нас, посмотри, гараж без машин. Завози 3 машины. 1, 2, 3, 1. Давай. 1. Вот до 5 мы с тобой уже дошли. Смотри, какие молодцы. 2. Еще не хватает одной. Там надо ехать. Надо доехать. Давай, доезжай. 1, 2. 3. Все. А здесь сколько машин у нас должно быть? 1 плюс 1. Называй цифру. 1 плюс 1. 2. Кружится голова. 2 плюс 1. Сколько? 2. Треугольник. 3. 3. Скользящие хлопки. 3 плюс 1. Квадрат. Сколько? Смотри на меня. Времени года это осень, зима, весна и лето. Вот этот гараж. 1. Тебе сколько из машинок нужно? Руки, уши и глаза. Сколько нужно машинок? Руки, уши и глаза. Посмотри, назови сколько. Посмотри на цифру, назови. Сколько тебе машинок? Мне нужно 2. 2, конечно. Давай вторую машину завози. А я снова тебе даю осень. Опять осень после лета наступает. И кружочки закладываю, желтые, осенние. 1, 2, 3, 4. Ой, давай розовые заложим, давай. Потому что 5 у нас розовые, положим розовые кружочки. И 1 будет желтый кружочек. 1, 2, 3, 4. Все. Машины на месте. 2, 3, 4, 5. А здесь нужно 6. Толь, подожди, машины еще не заехали. Мы еще кружочки не положили. Клади 5 кружочков розовых и 1 кружочек желтый. 1, 2. 1, 2, 3. Подожди, смотри, пропустил 1.
Ой, это я ошибку сделала тебе. 4. Ты кладешь и сразу считай. 5. И один желтенький. 1, 2, 3, 4, 5. Еще желтый будет. 6 лапок у насекомых. Завози 6 машинок. А я ищу щенячий патруль. Так. Стоп, подожди, цифру мы не нашли 6. Ищи цифру 6. Ищи цифру 6. Где 6 желтых? 6 желтых. Бери, клади. 6 желтые. 0 вот. Нет, 0 нам не нужно. У нас в песенке нуля нет. 6 желтые. Это не желтые, это салатовые. 6 желтые. Дверной замок. Сверху крюк, внизу кружок. Внизу кружок. У девятки наверху. У шестерки внизу. 9 наверху. А у шестерки внизу. Все, положили 6. Теперь машинки завози. 6. Подпрыгнуть на пол, сесть. 1, 2, 3, 4. Надо ехать. Смотри, с тобой был ноябрь, мы с тобой начали ноябрь. Осень, зима, весна и лето. А после лета опять наступает осень. А после осени холодная зима. Иди закладывай синие кружочки быстрее. 1, 2, 3. Синие кружочки положи быстрее. Синие. А потом машинки завезем. Мы кружочки сначала кладем. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Еще желтый один будет, да? Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Слева направо. 1, 2, 3. 4. Умничка. 5. Умничка. 6. А 6 плюс 1? Сколько дней в неделе? Ровно 7. Это давно известно всем. Зажимаем первый толстый. Хватай мне первый толстый. Пани. Вот первый толстый. Понедельник. Второй. Вторник. Средний. Среда. Четвертый. Четверг. Пятый. Пятница. Какие это дни? Рабочие. Рабочий. А это суббота, воскресенье, 2 выходных. И сегодня у нас... Хватай, хватай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Сегодня воскресенье. А вчера была, хватай. А вчера была, хватай. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вчера была суббота, а завтра будет, хватай. Нет, это сегодня воскресенье, а завтра будет первый день недели. Понедельник. А после понедельника, хватай. Вторник, а после вторника? Мы вторники поедем на тренировку. Во вторник ты поедешь на тренировку. Круто, отлично. А нам нужно найти 7. Давай. 7, подняться дружно всем. Ищи, где 7. А семерка... Да, нет, это 9. А семерка кочерга. Молодец, закладывай. У нее одна нога. Ой, мы забыли про щенячий патруль. А дошли-то уже до 7. Дошли-то до 7. Быстрее ползи. Туда ползи. Где щенячий патруль? Быстрее, розовый. Есть щенячий патруль? Смотри. 5 дельфинов, 5 снеговиков, 5 кити, 5 зверушек, 5 машинок, 5 самолетов. Есть, держи. 5 руками помахать. Ищи циферку 5. Ищи, где 5. Спрятали щенячий патруль. Клади 5. 5 руками помахать. Ну, клади, клади, клади. Смотрит хвостик в окно, уголок в окно, хвостики в окно, хвостик в окно, хвостик в окно. А у цифры 6 она не смотрит в окно, она смотрит в дверь. Она не налево смотрит, а смотрит вправо. А кто у нас там спрятался у шестерки? Смотри, 6 ежиков, 6 фруктов, 6 морских жителей, 6 угощений, 6 соков, 6 сердец, 6 принцесс, 6 тортов. Ура! Щенячий патруль! Переворачивай, прячь. 6. Надо тогда и 7, 8, 9 тоже сделать. Прячь быстрее щенячий патруль. Переворачивай. 6. Ищи шестерку желтую. А шестерка смотрит вправо. Все цифры смотрят влево, а шестерка смотрит в дверь. Клади. 6. Подпрыгнуть на пол, сесть. Ой-ой-ой-ой, потеряла 7. А семерка кочерга у нее одна
Нога. Держи 7. Так, я думаю, что нет, наверное, щенячьего патруля. У него одна нога. У нее 7 цветочков, 7 угощений, 7 зверушек, 7 тюльпанчиков, 7 звездочек, 7 рыбок, 7 шарик. А, щенячий патруль, да что ж такое-то, тебе везет прямо. Сегодня один щенячий патруль, прячь 7. Все, клади 7. 7 смотрит в окно влево. 7 смотрит в окно влево, молодец. Хвостик в окно, хвостик в окно, хвостик влево, хвостики влево, хвостик влево, хвостик влево. А у 6 не смотрит в окно, смотрит в другую сторону, в правую сторону, смотрит в дверь. Так, а что у нас дальше-то? А дальше после зимы-то наступает весна. Кто родился весной? Я. Нет, ты родился осенью, а мамочка твоя и папочка родились весной. И я даю тебе весну, и даю тебе зеленые кружочки. И нам нужно 7 положить. 1, 2, 3, закладывай быстрее, закладывай, беги. 4, 5, 6, 7, закладывай 7. И 1 будет вот такой. Они в апреле. Серебряный. Они в апреле, да. Закладывай кружочки. Сейчас машины будем завозить уже. У нас 7 ждет уже гараж. И 8 ждет гараж. 1. Считай только. Кладешь и сразу считай. 1. 2, 3. 1. 2. Молодец. Да что за умница? Что за мальчик такой? Мама смотрит видеокамеру. Ты запомнил, где видеокамера? Запомнил, где видеокамера снимает? Да. Вон там снимает на потолке тебя. И мама смотрит, как ты стараешься, занимаешься. Говорит, это не мой Ярослав. Это вообще не мой Ярослав. Столько всего сделал. Столько всего построил. Гараж построил. Кружочки положил. Цифру положил. Это что, мой сын скажет, мама? И с папой. А папа-то как увидит, вообще в обморок упадет. Скажет, ничего себе. Закладывай быстрее. 1, 2, 3. 4 клади. 1, 2, 3. 4. От удивления, да, в обморок люди падают. 5. Не забывай кружочки считать. 6. 6. 6. По порядку кладем их. 6. Они любят порядок. 7 на 2 этаж. Это 1 этаж, это 2 этаж, это 3 этаж, это 4. А и еще беленький, посмотри, какой серебряный с ними. 7 плюс 1. Сколько? Щупалец у осьминога. 8. Мячик дальше бросим. Иди выбери мячик. Каким мячиком сегодня будем с тобой играть? Сейчас я тебе буду мячик бросать. Есть щенячий патруль? Зверушки, мышки, снежинки, сердечки, цветочки, бабочки, звездочки, игрушки, насекомые, мышки, птички и угощения. Что берешь? Нет, щенячий патруль. Нет щенячьего патруля. Вот у тебя все с щенячьим патрулем. А здесь уже они не уместились, собачки. Что берешь? Угощения, птички, мышки. Давай к ним мышки, друзья. Не, давай угощение. Угощение. Давай, ты же любишь сладости. Давай. Прячь. Прячь угощение. Так, иди 8 ищи. 8. 8 мячик дальше бросим. А 8 2 кольца. Без начала и конца. 8. Клади быстрее. Цифра. Цифра, не машина. Цифра 8. 8 мячик дальше бросим. Давай цифру-то быстрее. 8. Молодец, умничка. 8. Иди 8 ищи быстрее. Иди 8. Ищи на угощение свои клади. Держи 8. 8. Ищи где 8. Клади быстрее 8. 2 кольца. Без начала и конца. И конца. И вот какое настроение у Ярослава. Что за слезы-то были? Что за нюни-то были? Посмотри, какую красоту создал. Посмотри, что ты сделал сам. Я тебе ничего не помогала. Бери 8 быстрее зеленую. Мама придет И в обморок упадет, да. Скажет, это не мой сын. Столько всего сделал. И еще сейчас читать начнем. Сейчас с мячиком поиграем и читать убегаем. Клади 8. 8 мячик дальше бросим. Мне очень
Клади уже 8, а? Да 8, а не 0. Все, молодец. Иди машины завози. У тебя осталось 7 и 8. 1. 1, 2. Я уже 2 завезла. 3. Твоя. 4. 5. Да вот ты по дороге, я тебе помогаю. 6. Я твоя помощница. 6. 7. Угу. И последняя машинка, давай. Нет, давай она. О, здесь у нас 7. Все, Нет, давай вот вот на так. 8 завози. Она будет вот там. Нет, там у нас цифры, а машина у нас здесь у них гараж. Давай. 1. Мотоцикл завезем? Нет, давай. Мам. Сам давай держи. 1, 2, 3, 4 мотоцикл. 5. Ох ты, мы с тобой 2 одинаковых взяли. Смотри, у тебя такой фургончик, и у меня такой фургончик. 6, завози свой. 6, 7. У тебя полицейский, последнюю 8. Давай военную возьмем. 8. А после весны наступает жаркое лето. Осень, зима, весна. Да, взлетную полосу. И лето. Ух ты, какой транспортер приехал. Все? 8. 8 машинок. А для лета какие кружочки возьмем? Давай золотые. А давай Иди закладывай. самолеты возьмем. Возьмем, у нас еще пока не самолет. построены кружочки. Давай. 1, 2, 3, 4. Закладывай. Самолеты 5, взлетную 6. полосу. 7, 8. Я тебе пока самолеты ищу. 1 есть. Вот здесь. Я найду тебе. Иди закладывай кружочки. Не, я хочу их на взлетную полосу. Я тебе отдам сейчас. Ты пока закладывай, я тебе поищу самолеты. О, И ты завезешь их на взлетные полосы. Давай, быстрее закладывай. 8 кружочков желтых. Давай, 1. Считай. Кружочек кладу и считаю. 1, 2. Продолжай. Нет, это последний будет, плюс 1. Тебе 8 желтых сначала нужно. 1, 2, 3, 4, 5. Продолжай считать. 6, 7, 7, 8. Кладем рядами, рядочками кладем. А 8 плюс 1, сколько у нас пальчиков? Смотри, сколько пальчиков один съели. Съели один палец. Съели один палец. Сколько пальцев осталось? 9. А если все пальчики, то 10. Оп, съели. Ведь 9 осталось. 9. Держи цифру 9, клади. 9 клади. 8 плюс 1, 9. Обои будем клеить. Показывай, как ты клеишь обои. Обои будем клеить. Так, что там у нас с угощенницем-то? А какая 9 цветом? Коричневая, смотри. Фрукты, насекомые, мышки. Опять фрукты. Божьи коровки. Ой, 4 попалось. Бабочки, снежинки, мишки и зайки, игрушки, зверушки и звездочки. Что берешь? Вот вкусненькое, вот вкусненькое. Я вкусненькая. Вот, бери ягодки, держи. А я, Одну только. смотри, Неси. банан. Да, банан вкусненький, фрукт Я ты берешь. очень люблю бананы. Вот тебе и достался банан, потому что ты его очень любишь. Давай, клади, иди быстрее, у тебя осталось 2 циферки. 9. И сейчас сразу Малина. летит к тебе 10. М, Летит к тебе 10. Хотел малиновую. Смолинка, клади быстрее, иди. 9. Я смотрю, что там вкусненькое 10. Давай. Знаки, цветочки. Знаки возьмешь? Давай, все. Знаки, чтобы не срезать. Чтобы не врезаться, да, знать нужно все знаки на дороге. У тебя осталось как раз, посмотри, 2 циферки. Не буду если то мы срезаемся. И осталась у нас последняя осень. Ты кладешь 9, спрятались. И 10. Иди давай красную. 9. Клади 9. 9. Кружочек наверху. Бери циферку около ноги.
Около около ноги. Цифра около ноги. 9. Кружочек наверху, не внизу, смотрит в окно влево. И 10. Хвостик смотрит в окно влево. Все, готово. Сейчас будем смотреть, где щенячий патруль. Последнюю крышу берем. Осень, зима, весна и лето. И у нас с тобой осталось, смотри, осень после лета наступает. И мы возьмем... Осенью родился. Ты родился. Посмотри, мы начали с осени и закончили осенью. 2, 4, 6, 8, 9. На, держи, закладывай кружочки. Последний. Сейчас будет у нас 10. Сколько пальцев на руках? 5 плюс 5. 10. 5 плюс 5. 10. 5 плюс 5. 10. Умница. Умница, ты благоразумница. Ну что за умница? А что в начале-то было? Что за нытье было в начале? Я не могу. 1, 2. Прям ведем мотор. Мотор. Я уже 10 тебе построила. Смотри, 10 уже построила. 1, 2. 3. Клади. 3 клади. 1, 2, 3. А самолеты летят к тебе? Самолеты, да. Загружай быстрее кружочки. Да. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Опа, какой! Реактивный. 1, 2, 3. 9 плюс 1, 10. И залетают самолеты. Ты самолеты в последний загружай гараж, а я тебе загружаю 9. 1, 2, 3. Сейчас самолеты не долетят до гаража. 4. Потому что сейчас закроется гараж. Быстрее завози. 5, 6, 7. Даже танк заехал. 8. Опять военная машина. 9. А где самолет? Вот я тебе все самолеты поставила. 9. А твои самолеты в последнем гараже, в ангаре. 1. Завози. Залетают самолеты, приземляются. 1. И мы туда возьмем вот такие маленькие машинки, посмотри, которые между самолетами гоняют. Вот таких малышек возьмем, маленьких. Вот таких. Ой-ой-ой, я тоже хочу к самолетам. Я тоже хочу, я малышка хочу. Сначала самолеты загружать и вертолеты. 1, 2. Привет, привет, Ванечка. Смотри, мы построили какую красоту. Смотри. Здорово? На, держи, тебе достались разноцветные кружочки. Садись вот здесь. Построим твое, когда ты родился. Я родился осенью в ноябре. Так же, как Ярослав. Закладывай. 1 нижний ряд, потом 2, потом 3, потом 4. Разноцветные закладывай. 1 плюс 1. Клади. 1 плюс 1. Сколько? 2. Кружится голова. Теперь 2 плюс 1. Сколько? Треугольник. 3 скользящие хлопки. Теперь 3 плюс 1. Сколько? Квадрат. 4. Ну-ка, руки шире. И обнимаемся. И обнимаемся. И обнимаемся. Так, 4 плюс 1. Звезда. Звезда. 5. Руками помахать. Так, давай дальше песенку строим. Вчера мы новую песенку с тобой брали. Молодец. 5 плюс 1. Насекомое. 6. 3 плюс 3. Поползли. Подпрыгнуть на пол сесть. Так, нет, 6. 6 плюс 1. Сколько дней в неделе? Ровно 7. Я родилась в понедельник, а я родился в субботу, а я родился в тоже в субботу. Вы посмотрите, родились оба в ноябре и оба в субботу. 7. Дальше. 7 плюс 1. Щупальца. 8. Мячик дальше бросим. А у нас лежит мячик. У нас лежит мячик и ждет Ярослава. Когда Ярослав загрузит 10. У тебя там 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, и еще. Загружай, Вань, завози туда машинку маленькую. 9. И еще малышку 10. Помогай. Так,
7 плюс 1, 8. Мячик дальше бросим. 8 плюс 1. Съели палец. Съели палец. Сколько, Ваня? 9 обои будем клеить. Посчитай, 10 у тебя или не 10? Последний гараж достраивать Ваня помогает. Привет, Серега. Ждем Злату. И у нас будет целая команда. Так, посмотрите, что у нас сделал Ярослав, пока мы вас ждали. Посмотрите, какую красоту создали мы, да? И представляете, ему попался. Иди смотри, Ваня, что ему попалось. Ты посмотри, что делает. Он достраивает 10. А 9 плюс 1? 10. Вот это законченность. Я отвлеклась, а он достроил. Ваня, сколько пальцев на руках? 5 плюс 5, 10. 5 плюс 5, 10. Так, смотрите, я вам дам все вот эти кружочки. Сережа, иди смотри. Там много новых картинок, которые вы даже не представляете. Смотрите, что у Ярослава. Ярослав, иди смотри быстрее. Что у Ярослава? 7. Щенячий патруль. 6. Щенячий патруль. Ярослав, иди смотри, кого выбираю. 5. Щенячий патруль. 4. Щенячий патруль. 3. Щенячий патруль. 2. Опять щенячий патруль. 1. Опять щенячий патруль. Посмотрите. Он выбрал. А 8 он любит сладости. Он выбрал себе сладости. А 9 он выбрал себе вкусняшки, фрукты. А 10 он выбрал дорожные знаки, чтобы не врезаться. Вот такую работу совершил Ярослав, пока мы вас ждали. А сейчас раз, два, три. Порядок на ковре наведи. Так, я собираю кружочки. Так, Сережа собирает цифры. Ваня собирает машины. Я собираю машины. И через 5 минут начинаем занятие.